Всем привет, ребята, сам Мимик. И, ребята, мы продолжаем приключения Мимика, а мы починаем. Так, ребята, сегодня у нас будет битва с драконом. Давайте активируем портал. Давайте, вы не можете спать только ночью, либо время, вы можете спать. Давайте еще раз поустановим спаунпоинт. Так, удалить. Я надеюсь, что мне все-таки удалось поспать. Так э, В принципе, я надеюсь, что все будет хорошо. Давайте. Сразу блоки. Хит, давайте. А, я все-таки сюда установлю. Давайте. Битва драконом. Честно, если не переживаю, так сейчас моя загрузится, конечно. Нам очень сильно повезло. Так, давайте. Так, Эндермены, давайте в принципе уберем чуть-чуть. Мне сейчас не особо надо. Так, наша первая цель это а, разбить кристаллы. крылья докона там не силы еще вышить а, а, вот этот еще а... Пас... о нифига себе я попал давайте первая стратегия нам надо забраться на эту колонну там до клетка и разломать вот это кристалл а, так сразу сделаем. Блин, нам надо эндорженчик надо было бы сделать. Так. Минус. Грубо. Кстати, это удобно. Спасибо еще. Э, удается сбывать. Так, сбываем кристаллы. Давайте чуть-чуть выше. Ай-яй-яй. Так закончить успокойся, я сейчас э, злизю, э, Зли. Э, Почему слазит-то? Так. Давай ты пойду домен учить. Э, кричить. Блин, что ты один увязался за мной? А ну ничего, мы сейчас от тебя быстренько избавимся. Так, давай. А, так, ребята, я повернуся. За мною больше андермени по идее, не охотятся. Так, давайте замаем другу, вот эту вышку. По ней нам надо избавиться от вот этого региона, дракона. Ой, так, уходим. Кстати, нам надо наполнить вот это вот, игры, получается, освежить э, дыхание дракона. А, так. А, так, у нас есть этот дракон, нам надо все-таки его ты. А я... Я, а ч я не хочу в плане. Так фига, вот это так дофига вот этой фиолетового? Так, убираем он нам чуть-чуть а, не нужен. А, так давайте с помощью воды, это один из самых эффективнейших методов. Так я и знал, что это случится. Так, возродиться. И опять получается идем честно, вот эта вот русское, начинаем от пидбишивать. Так, сейчас забираем свои вещи. И продолжим э, сражение с драконом. Кстати, а представьте, как бы я не сохранился с помощью кровати, будет был бы хардкор. Кстати, а идея еще пройти Майнкрафт на хардкоре, в принципе, и цикава. Так, давайте забираем вещи. Забираем для чего ча частину, удивим, получается, броню. А, так. Где мы еще вещи? А, так, только разложимся. Ну, не как-нибудь будет. Так, убираем лишнее, получается. Так, заполнений нам не надо. Да, вроде бы все сделаю. стрелы лук так давайте а, зайдем все таки а на грудник кстати мы его я его не заметил и все таки нам надо поставить вот эту вышку мне надо по ней ты так много стреляет прям А, так, надо уничтожить вышку. І ту бажану. Е. Так, я трохи впускаюсь, тому що побачу, що в мене стрельне вот это дракона. Так, ця вышка уничтожена, ця уничтожена. О, подбираем. Дыхание дракона. Доходне дихання — один з самых редких, получается, предметів. Ну что? Не, конечно, понимаю, его можно получить скидку завод, но все одно. С такие дойти до энда не каждый сможет. Дейки вообще не хоть заходить. Так, у нас есть одна вышка там. Так надо ему дать тому що что сейчас будем с хп делать. він нам нормально не даст. У него такая механика удаков еще. Чим менше у нього жизни, тим больше він захищає вот эти вышки, які вы гейм. Так, збираємося по А, Так. По так. поки що все добре. Пане... мене дракон не атакує, це хорошо. Для чого цель дракона победить, получается, все вот эти вышки. Кстати, я не знаю, что можно прям говорить, потому что я понятно комментировал действие. А так. Давайте туда еще стрельнем. Так, давай двигаемся. В чьи мы уничтоживаем. У него минус получается на хп. Теперь двигаемся. Чем не него будет. Там... А это что было? чей дракон полетел. Так, чьи... Не знаю. Так, дивимося тут. Він реганится тут чи нет? Так. Та водибен реганится. Значит, можна його его помнить втажати. Так, обережно. Лаву, я думаю, можна прибрати. А от воду можна оставить. Так, дивимося за драконом, Тепер надо ждать, коли він приземлиться. Быстрее он может сделать мало. И, и, вот это его придется выцеливать. Так понятно. Давайте я сейчас наверное, приду еще с быстрой съемкой пани. Буду его сбивать, только сбавлю ему хп. И верну через пару секунд. 2 хп так Одолись. раз одна стрела либо один удар одна стрела либо один удар понятно один удар <связано> <связано> скажу честно пару раз пришлось бегать сюда вот это портал будет в земле края. Давайте э, опыта трох. А, так. Телепортировать эндер яйцо. Я его все таки добуду. А, так, давайте э, килочку сюда и постепенно предметы буду расставлять. Кстати, если кто-то думает, что я пойду в, там, в вот этот город, то... Нет, не пойду. А вот идея взять вот это троха вот этого эндстоуна. Ну а почему нет? Э, честно, я довольно рад, что у меня вышло прямох ты дракона. Мне, конечно, пришлось троха побегать. Э, в краю теж есть лаки блоки Так, я не буду там ломать, потому что чем она я сейчас все вещи э, проиграю. Давайте вот это лучше киркой сделаем. 65 уровень. Ну, чего, в принципе, хватает, чтобы зачаровать предме э предметы. Кстати, я, напомню, 50 серии сделаю, буду заниматься броней. То, что мне не нравится, что меня... как-то легко выносит. Только давайте, то есть так, эндстоуна добудем. Ну, эндерняк, эндстоун. Э, на разных языках трох, но суть одна. Эндерка мне бы тут... Эн... эндерняка будем трохи. Да, я такой хочу рас... расширить территорию. Но столько мне приятно, что мне вышло одолеть дракона. Так, вот это яйцо надо Создать вещи из личных видео. А, так. Ну, скажімо, що цього, мені не дуже сильно вийде. Ну, що я добув? Я добув, добувся доконя дихання. Може від нього щось вийде. І От Так. Які тут є а, крафти з нього. Які тут є. А, так. Може... Под... подивитися з цієї сторони? Ну понятно, особо ничего полезного прям я не вижу. Так, ладно, ребят. Давайте в портал. Почнем дивиться титры. Ну, точнее заставку титрю. Я не буду все титры дивиться, я их скипну. Java Edition. Minecraft Java Edition. Он сумел. Мимик 2007. Так, ладно, скипаем, э, получается. э, Як это называется? Титры. Або. її еще называют пайны края. Берем кровать. И уходим. Хотя, я думаю, що теоретично мы можем еще побегать. Ну ладно, давайте я внесею, ребят. Э, сейчас давайте. Хотя нет, давайте я в комнату порталом войду. Там будет более эпично в вот это а, завершение серии. А, так, ребят, давайте мы на тему э, зак э, закончим. Ого, нифига себе рассказ Рома. Ну, ребята, давайте мы на, на тему закончим, ребята. С вами Ник Пока-пока.